Было б знать, бы полезно бы вам бы, Коль идете в предвыборный бой, Не сравнится к джиу джитсу и самбо С подковерной коварной борьбой. Не бессильный автомат, Применяем компромат И во всех готовим грязь. Кто тут временные? Слава! <звы> Добрый вечер! Ти час на якийсь задрипаний шоу. А, Тому що є шоу більш задрипаний і більш перепане! це наше життя. А, і хочеться запитати, хто ж там сидить у тих трамваях влади? А може в ешелонах, Та звідки у нас тільки влади? Звідки в нас стільки влади в нашій маленькій країні? В нас стільки, дай Бог, щоб на трамвая хватило? Але це гарна ідея, Коля! Правильно, Візьмо усю владу, посадимо в ешелон і відправимо е, за кордон у Сибір. Та вони там ніяко нас груші околачують, а пусть кедри ха Але це потім. потім, хлопці, спочатку треба. Прорватися до корита! І тому я хочу вас повідомити, що я піду від вас в найкращий світ. Я вирішив видвинути свою канді бабатуру у парламент. Ой, не хвилюйтесь, хлопці, я вам об'ясню, що мене спокусило на такий широкий шат. Ой, бачите, які широкі шахи, що ж там порвалися і аргументові. Ребята, по перші, мені дуже боляче за народ в моєму ліце. Я ж так мало грошей заробляю, що не допиваю, не доїдаю, не долюблюю. А ночью до мене приходить жаба, і ве, і дове! А нормальні люди вже купили себе мерседесі, кодіраки, а в, в лінкольні – у печках. Ха такое, я й досі за тебе їжу голим задом по ваших шіях! А ти знаєш, як це невдобно, тому що шиї у вас костлявиє, як безработна таранка. Е, ну нічого, я підлікую в парламенті покарічений мистецтвом організм. Я там буду займатися спортом. Плюванням буду займатися, тобто мене чекає великий заплив жіром. <клухи> Деякі можуть сказати, а навіщо робити вибори, коли до виборів ще чотири роки? Начинает и свинце кончает. И боги все будут вдохнуться. Я уже буду ...малов! э -э на гребне волны своей популярности и этим гребнем слухаться. Ага! Ага! политической то Ага! ничего, у меня красива красивая Спокійно спокойно без психозу! Привет, Диду Це, щоб наступно було простому народу, який піде все ж таки сувати за мене в урну. А, а конкуренти на моє крісло. Ну нічого. Ми з ними розберемося, Головне їх дуже грамотно обгадять. І для цього в мене є е, красиві такі пісульки і картинки. Скільки разомчительного матеріала, це я купив одного розвідника на базарі. По бартеру взяв за пів бутилки, горілки і огірок. Хе -хе. Тобто ви пойміті. Вся предвиборна компанія це ну, така компанія, де нельзя просто матом ругатися, а ругатися тебе компроматом. Ну, Наприклад, беремо ха-ха-ха, на Має дві коханки і в швійцарськом банки. Треба тільки фамілію написати. Бальмен. <риклад> <риклад> будь якого конкурента залишився тільки кізяк. <риклад> Сьогоднішній шоу ми присвячимо яз, яс, лішаїв э, і карісу нашої влади. Чтобы было в программе не меньше пятидесяти разоблачений, сорок скандалов, иначе, а я, я дорвусь до влады, то швидко всех на соловки отправлю. Ну, в традициях нашей демократии. Понятно? в через секунду все были на рабочих местах на кворюме, иначе консенсус оборву и регламента набью. У. Ой, я вже бачу взлет своей парламентской карьеры, которую закончу на нарах. О! На кунарах. Машина в гараже мне чай. Увага! Ой, треба ж привыкать до антуражу депутата. Дайте мне третий микрофон. Ты козлы! Поехали! Добрый вечер, почитаем шоу Довгоносики с разоблачениями. Видите, знаете, велика смелика моя мечта журналиста, бачите сколько информационных разоблачений. В Бразилии наводнение! А кто виноват? Виноват, предсказываю, наш на П начинается, на резидент кончается! А мне-то зашло! Очень я косила, и компромату! Раз и нема президента! <глаз> Треба буде свою кандидатуру запропонувати. <рит> Але це ще не всі. Холмс і доктор вецен оказалися таємні. Аграрії долбається весь час землі копають могилу прохместеру моріанті своєму опоненту зав'язалася інтрига через горловку у Рігу. І зараз про це ви побачите красивий документальний серіал, скритий тайною камеру в кляпках лондонських рот і коналізацій. Черт! Налей! Втягом! Шарф что вы со мной делаете? Ну, это я решил вам помочь, мистер Хо. Лучше бы помогли Родине. Она, между прочим, в опасности. Родина? А что с ней случилось, Хо? Вы что, в Йоркшире закрыты все нефтяные прески. Буры объявили нам войну. Батсон, представляете, они ломаются! Они хотят отделиться от буровых и жить в собственном государстве, Чарпадери. Они, видите, хотят независимости! Харт с два! Батсон, Британия этого не допустит, чтоб какие-то железяки морали нам престиж! Да, Холмс, морали в Британии быть не должно. А что предпринял парламент? Парламент повел себя, как мужчина! Что, напился? Нет! Парламент объявил войну бурам! Тотальная мобилизация! Бодсон, а где ваш походный саквояж на ну подъем! Или вы не патриот? Нет, у меня фарингит, и, и потом, я не военно обязанный, Холмс! Я, между прочим, свое отмотал уже в Индии! Вон, видите, стоит мой большой дембельский слон! И поэтому со всей вашей войной пусть королева поцелует меня! Что? В смысле, я всегда мечтал, чтобы королева меня поцеловала! Бацан, вы что? Лондон окружен! Чем, Холмс? Полями! А -а -а -а. Ой, вы слышите, как стонут ранины! Где Холмс? Молчать! Все болезни во время войны отменяются! Так что собирайтесь! В это тяжелое время каждый гражданин Британии... А я забыл, я не гражданин Британии, я... Бура! А, а Турция заключила с нами военный союз! Мы ей буров, она нам рахат луком! Так что поднимайтесь, как вам не стыдно, Ватсон! Даже штатский шейк Лестрет записался с физисты! Алло, барышня! Алло! Э, вот видите, работает, а вы, Ватсон, прохлаждаетесь. Холмс, а давайте я буду тружеником тыла. Я буду вязать нашим ребятам ваши теплые шерстяные портреты. Ну ладно, Растяпа, оставайтесь. Да, жаль, я хотел вам дать заработать 800 фунтов. Ой, ой. Сколько, сколько? Восемьсот! <звучит> Восемьсот! Потому что за меньше ни один ибенец не оторвет враг от камина. Ух ты! Восемьсот фунтов! Это что, Ватсон? А если вы погибнете, о, <звучит> то вы получаете страховку! 2000 фунтов! Хус! Я да, согласен! Действительно, Родина же в опасности, а я тут прохлаждаюсь! Да здравствует весь мистерский аббат! Авангард всего прогрессивного аббатства! Да? Батчан, мы посвящаем вас в рыцари ордена летучего голландца! Парашют пока не изобрели, поэтому вот вам зонтик! У вас сегодня первый тренировочный полет. Прошу к окну. Ватсон, что вы как ребенок. А мистер Лестрет, давайте поможем доктору Ватсону войти в историю через окно. Делали? О, а хотя нет. Алло, страховая компания? Немедленно застрахуйте мистера Лестрета на две тысячи фунтов. <с Beatles> а что, а что сделать со страховкой Ватсона? аннулируйте. А, а нет, нет, секундочку. Удвойте втрое! О! Оце добре! Це буде мій спецрозпределитель закритого свойства. Потому що мені треба звикати до депутатського статусу. Хе-хе, ти поняв? А люди де жерти будуть? Фу! Ти що? Да я ж тобі за непочинення будущему избранцу нашого народа, я тебе накажу по закону. Скомпрометирую. Шо, Опять? Наш бармен не докладает цукор! Ну кого? Не докладал на два миллиона долларов! Дивіться, що зробили з счастливым журналістом. Ой, нещасті, за мою правду дали мені кривду. О, а я тепер наполовину Одни оки не взоров. Одне оке не бачить, головки не варить. О, для чего я ташкаю этого козинка? Чтобы всех вывести на чистую воду и сделать борщика. Ой, Наши министры крадут канистры! А! У депутатов золотые зубы, хрустальные языки, шрунок с картону, а уши с катону. <гум> Але и сами сенсационные новины извергни на ваш наш изверг. Полюумный Шендорович, для втрачать трачать не ма чего. Крим своего пачпорту. Смекалка Виручо, не знаете, вчера очередная правительственная делегация поехала в Международный фонд просить денег. Глава делегации начал свою речь словами. Люди добрые, помогите ради Бога. В то же время два посла изображали из себя двух безногих коллег И денег им не дали. В связи с плохой актерской игрой. Компетентное мнение. Вы знаете, институт Гэлла посчитает, что только наш режиссер может вывести страну из кризиса. Уже ведутся поиски страны, которая согласится. Коррупция довела. Вы знаете, вчера наш министр при попытке получить взятку получил грыжу. По новым взяткодателям я вас очень прошу, Когда вы даете взятки в особо крупных размерах, думайте о здоровье министра. Очередной скандал в парламенте. Вчера зеленые не красных до фиолетового визга. Нет, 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 ни в коем случае я не буду читать эту гадость, еще независимого Шандровича никто еще не мог заставить поступиться принципами. Но на просьбы я всегда отвлекаюсь. Какая прелесть, вам, не будьте добры, нам все это, и еще две чашечки кофе, да. бутерброды с икорочки, и бифштек, да, только, только, с кровью и второй группой крови, потому что мы с на вегетарианцы. Только будущим членам парламента. А, нам уже нет места в этом шоу. Ну где теперь мы выкурим свою пролетарскую гаванну и выпьем нищенский двойной мальтини? Нигде! Вы же видите, Хофф, что все распределяет. Это все наш режиссер. -а. Но ничего, ему это даром не пройдет. Ему пройдет это не даром, а за большие деньги. Хо -хо -хо. Не видать вам парламентского кресла, как своих ушей без ножичка. Хо -хо -хо. Но ничего, у меня есть документик, в котором говорится, что наш режиссер... Шерлок Холмс не платит налоги с конца 19 века. Ков! куда вы? А я? <связывая> и ты свое отримай. <связывая> Доктор Ватсон, врач-вредитель полей и продал все за 30 серебряников мировому бутулизму. О, боже мой, чтоб не только а ша и шейки, И что, и у вас на всех есть компромат? На всех! Что, и на Амутсина есть? А он что, депутат? Нет, такой же полярник. Слушайте, все! В реакции полярники получали хабари бит медведев пингвинами. Ха-ха! Ай-ба! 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 ба Замахали мене всі ці замахи. В мене тільки що стріляли, нащо просто стріляли, весь попали. Ха -ха -ха. Я тепер увесь в дірках. Через мене можна чайок просіжувати. Ой. А для нічого я зможу за себе постояти, тому що сидіти дуже боляче. Що? Да, Я буду продовжити свою конкретивну компанію. Замечательных людей не было. Все они были сволочи и душиныски-потворы. Десять метров двадцать. Всеобщими любимцами были в квартире братья-близнецы Франц и Осип. Про братьев говорили: не разлей вода. Поэтому любимым развлечением всех соседей было разливать их водой. Подсохнув, братья каждый раз мечтали стать военными. Поэтому ходили по квартире только с троевым шагом. А на все вопросы отвечали ⁇ Айн-свайн, полицай ⁇ Но однажды на братьев обрушилась неожиданность. Ящик с землей которую завещал им престарелый дядюшка Тунгус. С этого момента между братьями пробежала черная кошка и загадила им дружбу. Целыми днями они лаялись на кухне, пытаясь поделить нежданное богатство. Каждый из них подговаривал соседей стать на его сторону. Силы поделились примерно поровну. Поэтому не мудрено, что из-за земли Франца Иосифа однажды разразилась война. Все смешалось в борьбе за правое дело, и лишь Лев Толстой не принимал участия в служении. Он ходил в лоптях по полю брани и сеял идеи непротивления, загоняя их своими книгами в головы участников боя. Братья плевались, обзывали друг друга габсбургами и лупили пингвинами по головам. К сожалению, никто не заметил, что в суматохе землю своровали для барщины крепостные крестьяне. Скажите, что и на наших пожарников у вас тоже есть компромат? Да сколько завгодно! Слушайте все! Знаете, что наши пожарники столько пьют, хотя я им рік не давал зарплаты? Потому что их бренд сбойдер, втихнутый джерело жерло финансирования на Западе, то есть в Швейцарии! И на кого у вас компромата и нету? А, Брящаешь, на усих е! А на вас? <свист> <свист> да, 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 хоть пил мешка! <свист> <свист> Всі ворують, і я ворую, от і вчора вкрав, і позавчора вкрав, а ще у моїх працівників морда кирпича просить, і вкрав я той кирпич! А ще я рейтингу підписав на 200 доларів. Ще я свідка втопив в стоп крані. І за всі роки безнаказності я стільки гадості зробив, що сам Бог мені велів бути депутатом. А його треба слухати. Хорошо. А что такое? Ай, -а -а -а! дурят я! Мой шлобынский депутат, что не прикосну реальность купите! Рятуйте! Перед самокритиковался! только добираются. Но пока он еще я могу сделать такой компромат, что все закачаются старым насосом. <сум> Ого! Министр чернил ворует чернила. Министр белил штовхает белила. Франция синих э, и сынку по трубопроводу за бугор. И все получают хабаря в стоп банки А я не. Фу! Все. Мы не требуем уже идти на кладбище заказывать и памятник из ангелочков. Поэтому я хочу с вами попрощаться. Да. Да. Общаемся. Ты слухай меня, узники доброй воли, потому что меня притримают все тюремное человечество! <свист> Батьев, это потому что народ на руках по племени в парламент и в лаврах высокомученика! Я даю разоблачение! Ура! воруют! Ра! клетки на чищенье! Лимоны не дают мясо! Покройте алкоголики! Завтра <мирает> <мирает> дули и ключи продули! <мирает> <мирает> а сидят зі тики, дураки и алкоголики творчого пошуку. И все! Наша феерия по вскрытию дедолики заканчивается! Будем бы ничего о места не зависелось! И все места сдохли! Конечно, шкода, что гилки в ради залишатся без шишки нашего режиссера! Слухайте, а может и мне выдвинуть свою кандидатуру на макулатуру? Ха -ха -ха. До побачення! Слухайте, могуть когось